Спасибо. Всем привет, друзья. Что, вылетаем на наше ридное водосховище. Печеневское, Старый Салтев. За судаками, окунями и щуками. Ну, цель у нас побольше по большей части на судака. сейчас как раз таки сезон судака. Когда его само можно половиться <coughs>, на весне и вот как раз середины на осени. Далее закрытие навигации, поэтому самый час по великой воде. 7 -го година ранку, човен уже накачан. Зараз будем спускать на воду и вирушать на пошук Давай, могу поглубже зайти. Давай. Бери. Тут на ракуш нет. Взял? За, за ручку. Взял. За. Взял. Заходи. Заходи. Хорошо, как по логии, так само. Давай, давай еще. Смотри, по сапогам. там. Хорошо. Так, беру с собой судакового спиннинга. Это Азура Фалькона. шуткового строя. Сдается до 20, 24 граммиков. И же, друзья, забрал балансирную лодку. Думаю, еще под лодкой может десь там станем. А бывает так, что судак стоит под лодкой и чисто в отвес его на VIP можно дістать карбонового карбонова водылка с мультипликаторной катушкой. прямо возле бровки, да? Смотри, 2,5. Ага. Смотри, мель. 2. Вот тебе, пожалуйста, ямка. Прям... Кидать, у нас. Похоже на то, что что-то есть. Так, стала мы на глубине 3,8. Вроде бы, как Я есть удак. Да. Это в ту сторону, да? Ну, вот так, да. Вот так. Так, твистерок. Два и дюйма. 12 грамм. Шу погнали. Вот смотри, в цветном теперь варианте я включил. Вот мы сейчас ставили где помельче. Тут поглубже. Вот, вот, вот где глубина, видишь, вот. Там тоже как на было похоже, когда мы выбрали, помнишь? А. Есть? Да. А ну, подсак? Шустила, без удара. Это, наверное, судак. Ну, видишь, тут белеха есть. Значит, белеха есть, значит, и рыба. Белеха есть, да. Это... Я думаю, что это не поклевки, давай. Подсело как-то как, как не понятно. Ну друзья, багреныш. Первая. Пеша рыба, блин. Ну, Еще гарная таранка. Таранюха. Таранюха злеща, самый раз. Думаю, что купил, а это непонятно. Что за рыба мощная? Да я думал, да, мощная что-то. Капитально, а? друзья. А це уже хыжак. И кажись наш. Щука, по-моему, когда дергает сильно. щука да? Mm -hmm. Блин, одразу. Я пугалища покувал. Ерет же. Кувастяно, ну, блин. Пожалуй, а дергает так. Хорошо, упирается. Ну, килушечка пойдет в зачетик. Да. Так, ну что, с почином, как завжди. Да. Ты, блин, перший разлавливаешься. кукан такой серьезный. А как? Так а я серьезный? думал, у тебя этот, бакан. Я ж думал, ты в бакану будешь кидать. Не? Судака буду в бакан. Аккуратно взяла, видишь? Mm -hmm хорошо. ну я, конечно, есть тут и крокодила. Это для начала нормально. правильно поставленная точка. и мы смотрим, получается, мы оттуда с Бугра в яму стягиваем, понял? И по яме, вот мы кидаем вот сюда где-то. да ладно. Третий заброс, да? Четвертый. Пятый, наверное. Снова щука. А? Тоже щука. Тоже щука. Ну это уже побольше. у Дальше. Ч ⁇ -то не так. Тихо, тихо, тихо. А зуб, Кило 200, да? Так что туда, туда кидать, да? Да, в зеленый. Да я уже кинул. О, я поролоночку потом в зеленую поставлю. А, не ну, зацепляет. А? Не зацепляет? Ага. Нет, так тут же именно перепад я имею в виду глубины А. то Тут вопрос не в том что. И вот цибель смещается, получается, в всю яму, да? Ну да. И за ней и жак. Так. Кажешь, зеленый. Да, ну, сетку, Я поставлю поролонку. Ветров монтажика. достать одразу. А? Штуки, а? Погода да. Так, есть друзья раки. Раки на судака. И профмонтажа. Поролу на верочки. Так уж достать одну. Пишу харже. Ставим на 16 граммах. Потому что поролон все ж таки, блин. Тормозить грузик падение. А тут тверде дно, прям грузик відчувається, да. ми вже доплили до диномовського заліва, далі вже йде наступна точка. куста брава по идее так и стали мы на русле на глубине 6 метров 6 метров сейчас показывает 41 как так получилось короче бачили судака по пути но он ну, не активный такие там два-три штуки стоять но не активный ставим мы на 6 метрах и вроде бы як нормально по рыбе холод. 9 градусов вода он сразу не отзывается, хоть мелочевочно. Ты да, нет. Он когда есть хоть отрызанные хвосты, хоть там тюки какие-то поодиноки. Сегодня тюки Давай. Так, друзья, поклевок ноль. Юрец пообидал уже. Теперь и я хочу пообидать. такого супчика. Ворнусь. Вот. А?

I don't know. от точки до точки ерзает. Скажу, от точки до точки ерзает. На одной покидал нифига. Сейчас, наверное, опять на пятиметровую эту вот яму. Че? Не, ну может они щуку ловят. Щука что есть. на этой стороне старого Салтова печальненько по хожаку на ведь котлив окуня блин да ну их нема блин как вот раньше было блин именно котлы блин там где чайки летают По рыбе Я Дуже сподівалась на эти судака, Ле знайшли. дахотом хатомля ми так і не доплывы Попровіряли ямки багато ям просто пусті. Навіть біля ведь деревных нема а так все таки два по три штуки стоять але вони опален зовсім не активны по хижаку з цієї сторони справи, з правої сторони по рибі не густа две щучки юриц завалил, ну хоть не с нулем. Ну такие, может, по кило 200 руслови щучки. Четвертая година у нас уже, мы уже причалили в этом из дома, потому что, ну, хижак совсем не клюет. У меня за целый день Друзі, жодної покльовки. Юрець хоч дві щуки піймав, ще якісь там покльовки були в нього. У мене взагалі жодної покльовки. ХЖК, що тільки не стало. Столи тут глибина невелика, все пусто. риби, риби немає. Вона змістилась десь ну, на русляк. Біль, саме біль. Кому сподобалось відео, став пальці вверх. Подписываемся на канал, пишите комментарии. Ну на этом все. Всем пока. Ну на рыбалках.